Warmila – яркая звезда на небосводе китайских производителей клавиатур. Смазанные стабилизаторы, ручная сборка, эстетичный дизайн – каждая клавиатура Warmila как произведение искусства. Если панда – символ удачи, то с этой клавиатурой вы обречены на успех во всех делах. А зеленый цвет капов, как лучший зеленый чай из провинции Чжэцзянь, сделает вас непобедимым. В обновленной версии клавиатура получила USB Type-C порт вместо мини-USB. Он спрятан в центре под корпусом, а на самой клавиатуре есть центральная и две боковые канавки под кабель. Кейкапы-висилки изготовлены из прочного PBT-пластика с применением технологии двойного литья и выгравированными символами на боках. Клавиши гладкие и приятные на ощупь, меньше пачкаются, а символы не стираются и не чувствуются при печати. Стабилизаторы смазанные на заводе. Сочетание стабилизаторов и смазки делает ход клавиш Interspace, Shift, Backspace равномерным и плавным. Белая подсветка имеет 3 режима: выключено, статичное свечение, эффект затухания и 4 уровня яркости. Режимы меняются через FN плюс стрелка вправо, FN плюс стрелка вверх-вниз меняет яркость в режиме статичного свечения и скорость в режиме затухания. Вместо заводской белой подсветки можно установить кастомную подсветку другого цвета. Сменные клавиши для К, Ш, F, I выполнены в виде небольших панд, мультимедиа и дополнительные FN-функции. Клавиатура поддерживает сочетание клавиш для регулировки громкости и управления музыкой. Также можно отключить клавишу Windows и поменять клавиши FN и Win, Drop Control и Caps Lock местами. Из-за особенностей производства символы на клавишах могут быть расположены с небольшим сдвигом. Регулируемые ножки позволят приподнять клавиатуру и изменить угол наклона для комфортной печати, а прорезиненный низ не даст клавиатуре сдвинуться с места. Мультимедиа и дополнительные FN-функции совместимы с macOS и работают как полагается. А поменять местами клавиши-модификаторы можно в системных настройках. Функция Full NK Rollover позволяет нажимать одновременно неограниченное количество клавиш. Удобно в игре, когда нужно прожимать многокнопочные комбинации. Благодарю за просмотр. Не забывайте, что ваши лайки и комментарии – это лучшая поддержка для меня. Напомню, что ссылки на выгодные предложения о покупке я оставлю в описании под видео. А чтобы не пропустить выход новых видео, подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик. На этом у меня все. До скорых встреч!